Друзья, мы очень рады приветствовать вас на YouTube-канале Униан. Напоминаю о подписке, вы все прекрасно знаете. Подписаться, нажать колокольчик, и да будет вам счастье новых интервью и сюжетов. Сегодня у нас программа «Аргумент». В гостях у нас Борис Пинкус. Борис Яковлевич, здравствуйте. Добрий день, дорогі! Рад бути на вашому каналі. Дякую і слава Україні! Героям слава! Так, друзья, еще невеличке оголошение, небольшое объявление. У Бориса Яковлевича запустился свой канал Пинкус Ньюс. Очень интересное интервью, точки зрения. Борис Яковлевич, вы лучше знаете. Двумя словами расскажите, о чем он. Ну, я, признаться, не очень-то уж старался, чтобы открыть свой канал, но и просьб очень много, и даже из самой Украины. Обстановка заставляет просто Мгм. иметь еще свой канал. С одной стороны, чтобы наши слушатели и зрители ознакомились с мнением других наших гостей, больших друзей Украины, о которых мало известно в самой Украине. Вот это очень важно. И с другой стороны, и, конечно же, есть желание больше рассказывать о том, что происходит внутри нашей страны, ибо это напрямую влияет на отношение Америки к Украине. И чтобы украинцы лучше понимали, что происходит внутри нашей страны, Мгм. а то очень много негатива, к сожалению, и по отношению к Трампу. Я сам его критикую очень часто, являясь его сторонником. И я так же, как и многие украинцы, очень разочарованы многими действиями Трампа. И тем не менее, есть вещи внутренние наши, которые просто Трамп не имеет права не учитывать. И Мгм. вот о том, в чем заключаются вот эти проблемы и тонкости нашей внутренней политики, я бы и хотел доносить на моем канале, который так и называется Pincus News. Друзья, Мы, конечно, цель наша другая еще, чтобы услышать мнение самих наших зрителей и слушателей, чтобы они и критиковали, и советовали, и даже принимали самое прямое непосредственное участие в наших эфирах. Мы бы очень хотели это, понимаете? Вот с этой целью, конечно, запомните, тем больше каналов в Америке и в Украине, тем больше вероятность наличия прочных мостов, которые будут связывать нашу страну. С Украиной уже связывают. Но наша цель другая. Ребята, мы не дождемся, скорее бы закончилась война, и мы бы сосредоточились на восстановлении Великой Украины. Вот об этом наша мечта. И наши эфиры будут говорить об этом тоже. ссылочку на них вы найдете в описании под этим видео. Еще, Да, друзья, по поводу окончания войны, ее также в основном, в первую очередь, приближают бойцы вооруженных сил Украины. да. Сейчас вы у себя на экранах видите QR-код. QR-код для того, чтобы задонатить. Задонатить и получить приз трофей. Этот трофей – это куб, такой беспилотник, российский беспилотник. Собирает деньги 429-й отдельный полк беспилотных систем «Ахиллес». Друзья, им очень нужен новый БУС. Поэтому донатьте 100-200 гривен, и вы уже принимаете участие в конкурсе, чтобы выиграть этот беспилотник. Он, кстати, не поврежден. Пожалуйста, наводите ваши камеры смартфонов на э, этот QR-код, который вы видите на экранах, и донатьте, плюс еще принимайте участие в розыгрыше. Рандомным образом будет выбран наш победитель. Ну что ж, я напоминаю, что Борис Пинкус в гостях программы «Аргумент», и мы начинаем. Начинаем, конечно же, с Дональда Трампа, а вернее со смены его риторики. Напомню нашим зрителям, что он, в принципе, заговорил о том, что нужно возвращать все территории Украины. Да. Это смена риторики при поддержке НАТО и ЕС. Борис Яковлевич, значит, Мгм. сегодня значит, прочитала новые две версии, почему он сменил риторику. Значит, более ранее это о том, что Карл III, король Англии,
имел разговор с ним и, значит, как-то его убедил. Второй в интервью своем Зеленский сказал о том, что, в принципе, Трампу надоело. Я сейчас недословно цитирую, но суть такова, что Трамп почувствовал наконец-то неуважение Путина к себе и к американскому народу. Посему это и сменило его риторику. Скажите, пожалуйста, что из этого правда, что домыслы и почему Трамп все-таки повернулся, да, на 180 градусов, либо, в принципе, эти его заявления, они могут и развернуться назад. Да, хороший вопрос, он волнует всех, все задаются вопросом с большим удивлением, и некоторые даже с недоверием, Мгм. а другие говорят, мы были уверены, что это произойдет рано или поздно. Вот. Я к таковым отношусь, и при всей моей расположенности к Трампу я критически относился к нему, лидеру нашей партии. Я один из 77 миллионов, которые проголосовали за Трампа. Голосовали мы именно исходя из его успешной работы в первой каденции. Вот это очень важно. Я вам напомню, он Украину поддерживал в первой каденции, он объявил войну Северному потоку-2. Вот это очень важно. Он закрыл два консульства российских в Америке, назвав их КГБшниками. Он вышвырнул 60 российских дипломатов. Это было все в первую каденцию. И, конечно же, очень важным было то, что он будучи бизнесменом, он понимал, что нефтедоллары – это кислород Путина. Это еще в первую каденцию, друзья мои. И вот тогда, вот, собственно, я напоминаю, он был против Северного потока-2 и, конечно же, подружившись с королем Саудовской Аравии, он сделал все возможное, чтобы цена за баррель упала со 120 долларов до 40 долларов. Он всегда считал, и, кстати, по сей день считает, что нефтедоллары – это кислород Путина. Вот он был таковым у нас первую каденцию. Но вот, видите ли, во Это вторую поломалось. каденцию, да, что-то произошло, объявив своей стратегией мир, основанный на силе, к сожалению, он стал позицировать себя как сторонник мира, основанного на сделке, на торговле. И заняв позицию посредника между добром и злом, что аморально, неприемлемо абсолютно с нашей точки зрения граждан Америки, налогоплательщиков, особенно иммигрантов, выбравших эту страну только потому, что Америка всегда защищала добро, всегда защищала страны, стремящиеся к свободе, независимости, демократии. Особенно сегодня, когда в центре Европы эти варвары, знаете, вот делают все возможное, чтобы уничтожить целую этническую группу, язык, культуру, историю. И подняв руку даже на соседей Украины, Польша, Румыния, Дания, Норвегия. Сейчас куда только не залетают российские дроны. Я не говорю о кибератаках. Ну, как вы думаете, мог ли Трамп, вот который по сей день, вот за эти прошедшие 7 месяцев, позицирующий себя как нейтральный, это не моя война, меня отделяет от Европы океан, это их проблемы. Ну, слушайте, народ присматривается, прислушивается и не верит своим ушам. А вы что думаете, вот этот низкий рейтинг Трампа, он что, с потолка свалился? 42-43% популярность Трампа, а в некоторых случаях даже 32, если хотите. Но как вы думаете, Трамп маниакально мечтающий оставить после себя потрясающее наследие, может ли он мечтать о хорошем наследии при такой популярности? Но ведь туда входит очень многое, особенно его провалы во внешней политике. И несмотря на то, что он
постоянно говорит, 7 войн он предотвратил, он мир организовал, и называет страны, Армения, Азербайджан, Пакистан, Индия и многое другое. Но все это ничто, друзья мои, в сравнении с тем, что происходит в центре Европы. В центре Европы. Это же настоящая война, это настоящая мировая война. Мировая война. Почему? Потому что Китай уже открыто поддерживает, не стесняясь, открыто поддерживает Путина, словами того же Ванюши, его МИДа, который сказал, что мы не заинтересованы в поражении, видите ли, России в Украине. Вот делайте из этого выводы. Я не говорю о том, что открыто, вот сегодня уже из тех источников идет точная информация, что беспилотники многие уже сделаны в Китае. Там не просто двигатели, ребята, сами беспилотники. Я не говорю о том, что вовсю закручивается и Ким, вовсю закручивается, снова восстанавливается Иран. Это все Китай, друзья мои. Китай. За всем этим стоит Китай. И теперь вернемся к нашему Трампуше. Да, он действительно неожиданно, довольно-таки, для многих неожиданно. Но вот если вы перелистаете наши эфиры с вами, и особенно на других, где я бываю часто, с первого дня войны я всегда говорил, что Трамп не диктатор, он мечтал бы быть кингом, знаете, королем, знаете, планеты нашей, но не получится у него. Он же все-таки президент, друзья мои, демократической страны, не просто демократической, это Олимп демократического мира, это Америка. И он не может при всем своем желании, если даже он захочет, делать так, как он хочет. Не получится, не дадут. Американцы не дадут. Низкий рейтинг – один из самых наглядных показателей. Второе – это, конечно же, двухпартийный конгресс. Постоянно. Да, вы вправе задать вопрос, а где он, где вот эти вот санкции драконовские, Линдси Грэмом разработанные при поддержке демократов, где они? Мгм. Абсолютно правильный вопрос. Абсолютно правильный, который нас тоже трогает. И мы, общаясь с конгрессменами, тоже задаем те же вопросы. Но они говорят, мы пока даем возможность Трампу реализовывать свою стратегию. Она не будет в ущерб национальным интересам Америки, и он никогда не сдаст Украину. Вот так нам говорят наедине постоянно. Люди, которые вот, и работают над законами, над финансами, и в том числе для Украины. Так вот, я возвращаюсь вот к тем причинам, которые вы назвали в начале нашего эфира, что могло заставить Трампа поменять свое мнение, я прежде всего отношу к этому общественное мнение Америки. Оно недовольно Трампом, это главное. Второе, это, конечно же, двухпартийный конгресс, который постоянно ему напоминает, что мы уже вступили в стадию а, предвыборную, промежуточным выбором в Конгресс на следующий год, где все 435 конгрессменов переизбираются и 35 сенаторов. И, к сожалению, по некоторым данным, перспективы у нас не очень хорошие у республиканцев. То есть в некоторых округах начинает преобладать силу не просто там какие-то там демократы, как таковых сегодня уже практически нет, а оголтелые, крайне левые радикалы, исламисты, марксисты, кого хотите, коммунисты, самые настоящие, которые, знаете, на 180 градусов против всего, что делает Трамп. Абсолютно. В том числе оказание помощи и Израилю, и Украине. Вот это самое страшное. Я не говорю о внутренних вопросах. Многое, все, что делает Трамп внутри страны, идеально. Об этом даже мы мечтать не могли, мы, избиратели, что Трамп закроет границы. Ведь вы посмотрите, более 20 миллионов пересекло нашу границу только за 4 года пребывания Байдена в Белом доме. Преступность выросла неимоверно. У нас появились очаги эпидемий.
венерических заболеваний, туберкулеза, холеры, кори, то есть тех болезней, которых американцы вообще забыли. Они даже мы не знали, что это такое. Это ушло в далекое прошлое. И вдруг вот с этим, знаете, с этим цунами вот этих нелегальных иммигрантов, в этих стран, которых хлынула вот эта волна нелегальной иммиграции, она, знаете, вот характеризована была тем, что правители вот этих стран, особенно латиноамериканских, Венесуэлы, например, Гондураса там и других, они не просто, знаете, позволяли своим уезжать из страны, но и помогали, открывали ворота тюрем, психиатрических клиник, даже помогали своим транспортом довозить до границ с Мексикой, а там уже картели местные, бандитские, беря огромную плату за это, их доставляли до границ, открытых границ с Америкой. Вот это творилось на границе с Америкой. И эти 20 с лишним миллионов, это не случайно. Короче, Трамп закрыл это. Честь ему и хвала. Более того, он не просто закрыл, он стал, знаете, применять силу в поисках вот этих нелегальных иммигрантов и депортации их. Вот это нас, налогоплательщиков, устраивает на 100%. Кроме того, Трамп начал, вы знаете, при помощи Илона Маска, создав такое подразделение, называемое подразделение по выявлению эффективности институтов, принадлежащих федеральным структурам, стал выявлять коррупционные проекты, программы, которые под крышей, например, USAID, помощь американскую, там крышевались даже террористические организации, такие как Хамас, Хезболла и многие другие. И это выявил Трамп. И более 200 миллиардов уже было возвращено в казну американскую благодаря вот таким исследованиям и работам Трампа вместе с Илоном Маском. Ну, я Я вам не говорю о знаете, том, что скажу, что да, я замечу? да, Приостановлены работы этих фондов и приостановлены многие хорошие программы, которые помогают, гуманитарные программы, социальные программы, которые да, помогали украинцам, да. психологические программы. Я коснусь этого сейчас, вы правы. Дело в том, что эти программы закрыты не навсегда. Идет ревизия. Ну, коль вы коснулись Украины, дорогие мои, вы знаете о том, что в среднем 6 миллиардов каждый месяц поступает в Украину. Кешем. Это Европа и Америка дают на содержание госструктур Украины, госаппарата, министерств, всяких министерств. Вот чиновники, которые живут на государственном бюджете. Эти деньги Давайте больше наши. говорить об учителях, Да, о докторах, о да, правильно, пенсионерах. совершенно верно. Вот туда идут деньги. Плюс к этому у нас там было, действительно, вы правы, немало гуманитарных программ инвалидам, матерям-одиночкам, родителям, потерявших своих кормильцев. И вы знаете, я буду предельно откровенным, у нас стали раздаваться из довольно серьезных источников, что идет в Украине коррупция. Самая настоящая коррупция. Самый наглядный пример – статья в «Политику», о которой напомнил наш журналист на Fox News в интервью с Зеленским. Ну, Зеленский опроверг это сразу же. Ну, И я смотрите, считаю, это... рассказы про коррупцию, вы же понимаете, кому выгодно, особенно когда это звучит Fox News, ну, давайте, разжигание Не-не-не, всех это... этих историй. Не-не, Чтобы друзья прекратить мои, помогать Украине, кому может быть это выгодно? нет, С вами знаем. не-не, друзья, это не так, это не совсем так. То, что вы, друзья мои, мы с вами, у нас одна общая цель с вами – помочь Украине победить и в то же время, чтобы народ чувствовал настоящую помощь Америки и Запада, Европы вместе. А для этого давайте не будем закрывать глаза на действительно существующую коррупцию. Она есть.
в Украине. Не надо скрывать это. Мы же друзья с вами. Не только в Наша цель, Украине, она есть везде, да, Борис она Яковлевич. везде, и у нас она есть, я с вами согласен. Но Ну, просто когда речь, понимаете, когда вот так все да, время акцентируют внимание на этом, то получается, что вот все это жирует, никто там не борется, просто ждут помощи, и вот коррупция расцветает. Коррупция есть везде, в Украине так, точно так же с ней борются. Я почему сейчас на этом акцентирую внимание, чтобы, ну, да, те, кому это выгодно, сейчас не пользовались вашими словами, да, для того, да, чтобы я согласен. вот эту Это на руку путинской гибельской пропагандистской машине. Я согласен на все 100%. Просто я не могу не коснуться Я понимаю, о чем ревизии вы вот говорите. этих вот программ USAID. Друзья мои, поймите, Украину никогда не оставят без помощи. Запомните, у нас есть много других программ, частных программ, которые не подчиняются государству, Трампу и даже Конгрессу. Они идут. Вы что думаете, у нас по сей день десятки благотворительных организаций, работающих для помощи Украине? И мы за это очень Никто. благодарны. Они Очень. постоянно пополняются, друзья мои, постоянно. Там, скажу вам честно, от оружия до обуви, Спасибо до огромное. нательного Мы белья. очень О чем признательны. вы говорите, ребята? Все это я горжусь моей любимой страной. У нас, я не знаю более доброго такого народа, как американцы. Честно я вам скажу, надо пожить здесь, чтобы это почувствовать. Американцы, не зная, где находится Украина, в первые дни уже вывешивать стали флаги украинские. Вы знаете, а на бамперах машин до сих пор флаги, знаете, это и не обязательно украинские иммигранты, не обязательно. Я часто разговариваю с американцами, у него на бампере флаг, я удивляюсь, я спрашиваю, are you Ukrainian? Он говорит, no, I am from Texas. Это Аризона, представляете? Вот такие вот. Очень, вот это говорит, поэтому, друзья мои, в этом отношении Америка была и остается самым надежным, близким другом Украины. Запомните это. Мгм. Народ, народ, вот это самое главное. Никакие там президенты, шмрезенты, они приходят, уходят, но народ-то остается. Поэтому Трамп, я возвращаюсь к началу нашего разговора, он вроде бы начавший решать все проблемы путем переговоров, торговли, сделок, и вроде бы где-то у него получалось. А вот вдруг, когда коса нашла на камень, а камень это диктатор, с диктаторами нельзя договариваться. Нельзя. С ними нельзя делать сделок. Не надо, торгуя с ними, продлевать им жизнь. Нельзя этого Однозначно. делать. Категорически. Поэтому, когда он нанял себе в советники вот этого Виткова, балбеса, у Мгм. которого, который не имеет никакого опыта ни в дипломатии, ни в истории, абсолютный, ноль, круглый, знаете, и пользуясь своими дружескими отношениями с неким каким-то Дмитриевым, Кириллом, например, так, и тот коррумпированный, да еще КГБшник, в этом нет никакого сомнения. И вот представьте себе, навешивают ему на уши лапшу Путин, а Витков эту лапшу перевешивает на уши Трампу. К сожалению, пользуясь вот такими вот советниками, мы очень много времени потеряли. Мгм. Сегодня, обратите внимание, у Трампа уже нет, знаете, в его речи желания торговать там с Путиным, какие-то сделки делать. Мгм. Более того, обратите внимание, Трамп уже не говорит, что мы должны их посадить за стол переговоров. Уже не говорит. Вот так, самый наглядный пример – это выступление Трампа в ООН, потрясающе, и, конечно же, встреча с Зеленским. Да, честно сказать вам, я не в эйфории вот такой вот. О, все, Трамп наш, Мгм. пошло. Нет, нет. Я имею оптимизм процентов на 60, не более. Где-то, может быть, 65, вот так вот. Трамп должен доказать действиями. Однозначно, потому Действиями. что Понимаете? давались 10 дней, 12 дней, Да, 50 да, дней, да, и все да, это. да. Да. И Путин тоже не сидит сложа руки. Он мало того тестирует весь Запад своими дронами, кибератаками, а я вам больше скажу, позавчера 4
военных самолета России, два бомбардировщика, два истребителя, приблизились так близко к нашим границам Аляски, что была мощная тревога, и огромный это самый взлетел там, знаете, несколько наших истребителей взлетели моментально, отогнали их. И вот это зачем делается? Ну как, проверяется, Просто правильно, Трамп позволил это, к да? сожалению. Да. Вот эта вот красная дорожка Рукопожатие, 15 августа, да. аплодисменты, рукопожатия вместе в одном лимузинчике. Вот. Очень большая уверенность, даже сказал, самоуверенность, что он запросто завершит войну за 24 часа, за 30 дней, за 90 дней и с красной дорожкой провалилась, ударилась об скалу. Плюс к этому, после этого Путин едет уже в Китай. И такое однозначное выпячивание оси зла. Москва, Пхеньян, Пекин. Плевок мощнейший, значит, такой смачный плевок в лицо Трампа, показав, вот, мои друзья, я плевать хотел на твою красную дорожку. Вот, мои друзья. Вы поняли, да? Это работает против самого же Путина. То есть, я повторяю, низкий рейтинг Трампа, Мгм. вот это провальные трамповские диалоги с Путиным и встречи, причем Трамп, вы помните, выглядел как курица из-под воды на этой встрече в Аляске 15 августа. И честно признался, что главную цель его остановить стрельбу он не добился. Поменял. Надо ориентироваться на соглашение, а не на остановление стрельбы. Это о чем говорит? Это было желание Путина. И он пошел на поводу Путина. И вот все вместе взятое влияет. Я не могу, конечно, исключить влияние. Знаете, вот как французы говорят, «cherchez l'enfant», ищите женщин. Мелания. Все, правда Мелания может она наша. на него так влиять? Помните эту Еще фотографию в как. вертолете, где они о чем-то спорили? Ну, друзья мои, нельзя говорить, что это был спор. Может быть, наоборот, выяснение чувств любви, все может быть. Поэтому пока нет слов, не будем. Я знаю одно, что он ее очень слушается, честно. Мгм. Ну, представьте себе, конечно, некрасиво, когда Трампу показывают факты спецслужбы, многое другое, СМИ пишут, а я скажу одинаково пишут, показывают, насколько украинский народ страдает, что консервативные каналы, что либеральные одинаково. Так вот, несмотря на это, Трамп, вы посмотрите, все время пел дифирамбы Путину. И вот, когда Трамп хвастается перед Меланией, что вот видишь, я сегодня, у меня был хороший телефонный разговор с Путиным, более часовой. А Мелания говорит, подожди, он тебе говорит одно, а ты посмотри по телевизору, что происходит. То есть, другими словами, Мелания, задавшаяся целью освободить украинских детей, а это 35 тысяч, ребята, это не просто так. А где голос мирового сообщества? Где эта паршивая, дряная, коррумпированная, позорная э, ООН? Где? Где она? Ее нет. Где демонстрации у посольств Украины во всех странах Европы? У посольства России, прошу прощения, требованием освободить украинских детей. Где это? Нигде. Никто не говорит об этом, как будто так должно быть. А теперь Путин хочет обмен сделать, менять детей на военнопленных. Вы посмотрите, до чего докатилось. И А главное, все Мелания, молчат. Никто не обращает да, на это внимания. Главное, про абсолютно, детей Палестины везде слышно, да? только перенести вот и это коррумпированная Европа в ограничении с Урсулой, я от нее никогда не ожидал, я вам честно скажу. Я сначала восторгался ее поддержкой Украины, но когда она начала вилять по отношению к Украине, особенно когда надо было говорить о размораживании российских активов, Мгм. вы представляете, они в кусты все удрали, не хотят, не хотят. 300 миллиардов лежит в ваших банках. Не хочу применять русские народные слова.
честно говоря. А надо бы. Вы Не надо, понимаете, как? YouTube банит. Да, да, не хотят. Вы понимаете? А вы знаете почему? Там не просто деньги арабские лежат. Так арабские лидеры уже обхаживают европейских лидеров, что, мол, не надо. Мы будем очень благодарны. А благодарность арабская нам известна. Тот же Катар, например, как он делал, чемпионат Европы проводил, за какие деньги. Точно так, они имеют ходы, имеют выходы к этому руководству Европейского Союза. Вот такое лицемерие, продажность, коррумпированность. А мы говорим там, о чем вы говорите? Да, и вы правы, коррупция не только в Украине. Она, знаете, марширует по Европе, еще как марширует. А когда Трамп говорит, им неприятно это слышать. Он говорит, слушайте, что вы на нас возложили все это? Действуйте, действуйте, откажитесь от энергоносителей России. 30% вы лжете, лжете. Сами покупаете напрямую, да еще через Индию покупаете, зная, что Индия перепродает многие энергоносители российские и делает продукты из них и вам продает. Вы понимаете, сколько мерзости в этом мире, сколько обмана, лжи? Да, Поэтому однозначно. тысячи Да. раз спасибо украинскому народу, украинскому солдату. Вы молодцы, ребята. На фоне того, что происходит, вы еще не теряете дух, вы еще воюете, вы еще Ну, мы верите. знаем, чем грозит российская оккупация и Да, российский сапог на нашей абсолютно, земле. К сожалению, абсолютно, Европа еще до конца не понимает, в том числе и Польша, абсолютно нет. в которую Еще нет. залетали беспилотники. Мне кажется, страны Зациклились Балтии против больше. маленького, да, зациклились против маленького Израиля. Вы посмотрите как. Который борется за свое же. Оставьте нас в покое, говорит Израиль, и мы вас не будем трогать. Вы, Европа, что вы делаете? Вы забыли про Холокост. Вы посмотрите, что они с нами делают. На 7 фронтах воюет Израиль. Маленький Израиль, площадь которого меньше Львовской области. Вы посмотрите, что делается в этом мире. Поганым, паршивым, лживым. Кстати, Поэтому Трамп, я возвращаюсь к да, Трампу, да. я вот уже говорил, я верю, что Трамп поменял свое, знаете, давайте применим другое слово, свою ориентацию. Он вернулся на правильные рельсы, вернее, возвращается. Еще я не буду говорить, что он вернулся, пока не увижу, знаете, 500 самолетов F-16 для Украины. Ракеты Пока я не «Томагавк». да, томагавки. Зеленский просил, кстати. Возможно, возможно будут. И причем не один, не два, а сотни. Это должно быть. Это народ. Украинцы должны это почувствовать на фронтах. Главный барометр помощи Америки – это успехи ВСУ. Как только есть успехи на фронтах, мы будем считать, что Америка помогает. Вот так должно быть. Только другого нет. Но, слава богу, и риторики, друзья мои. Раньше этого не было. Он сегодня сказал, Трамп, то, о чем мы даже мечтать не могли. Он говорит, Украина в состоянии вернуть оккупированные территории и даже пойти дальше. Вот это нам надо. Нам дальше не надо. Нам пусть вернут до границ 91 года. Больше ничего нам не надо. Украина никогда не претендовала на чужие территории. Тем более, если по большому счету и Краснодарский край украинский, там, и Ростовская Лань. область, все, что хотите, да. Да, совершенно верно. Ну, если на то пошло. Но, тем не менее, дайте нам вернуть, нам границы 91 года Украины. Все, больше ничего не надо. Точка. Да. Я думаю, Трамп пошел по этой конве. Давление колоссальное. Народ, Конгресс, Миланечка, которая с него не слезает ни ночью, ни днем. Это уж точно. Вот. Так что Мелания давит, она имеет статус первой леди, которая имеет свою программу. Мелания тоже хочет войти в историю. У нас многие первые леди из нашей истории оставили свой след. Жена Рузвельта, Да, жена Рональда Кеннеди, вот, и жена, конечно, это Рональда Рейгана. да. Вот это очень важно. Поэтому и Мелания потрясающая. Она умница большая, и, слава богу, она иммигрантка. Она это знает, ребята, она знает, все чувствует и давит на Трампа. Все это работает. Это нам дает силу, оптимизм, то, что ребята, Трамп становится на правильные рельсы, и мы очень скоро будем уже видеть действия Трампа.
хорошие действия, они есть. Знаете, есть уже тенденция. Я говорил в эфирах, повторю еще раз, буквально меньше месяца назад Трамп дал команду о заключении контракта Пентагону с двумя нашими корпорациями военными, которые производят в режиме 24/7 спецракеты только для Украины. Это Иран, вам известный, более 3000 уже должны начать поступать в начале октября. Вот в начале октября. Другой, ну это ракеты класса воздух-земля для МиГов и для F-16. Другой вид ракет Sunrise, восхождение Солнца, восход Солнца, это для Украины тоже, это класс воздух-воздух, тоже для самолетов, причем большого радиуса действия. Вот что. И примечательно то, что Трамп еще ни разу не осудил, не остановил Зеленского в том, чтобы ВСУ стреляли по глубинке российской. Ни разу Но Зеленский оклика же не было. обратил внимание, что это было украинское оружие, которым они стреляли. Вот сейчас надо, Да, чтобы там это Трамп разрешил с оружие. нашими американскими, да. Вот это, и вот эти вот ракеты, о которых я говорю, они большого радиуса действия. Так что, друзья мои, Украина очень умно, ВСУ действует потрясающе умно, выводя из строя НПЗ, там всякие энергоносители, логистику энергоносителей и там многое-многое другое, что связано с поставкой горючего для армии российской. Успех потрясающий. Уже раздаются голоса о том, нехватка бензина в самой России, цены выросли, или в отдельных местах вообще нет бензина. И я не говорю о том, что вчера прошло сообщение, что Украина ударила по крымским местам хранения энергоносителей, и там уже нехватка бензина вовсю. Короче, умно, мудро, целенаправленно. Но этого мало. Этого мало, потому что я считал, я всегда говорил, Украина должна действовать по библейскому закону. Око за око, зуб за зуб. Бьют по Киеву, бей по Москве. Пусть москвичи почувствуют, что такое быть в метро, прятаться. Пусть попрячутся. Вот так вот. Так должно быть. Тогда они посочувствуют, что такое, знаете, бомбоубежище, сирены, знаете, разрушение домов. Вот это должно быть. И из многих теорий, которые сегодня возникают, каков же путь самый эффективный для окончания войны, одни говорят, что вот надо красные линии провести, НАТО, вот красную линию, по, например, по линии фронта. И пусть попробуют еще раз залетят там дроны или самолеты, надо сбивать моментально, и война может закончиться. Другие говорят, чушь собачья, это не, мы целей своей не достигнем. Даже если мы линию, вот эту красную линию проведем, не включая Украину, знаете, вот в пределы этой красной линии, то тогда мы Путину даем знать, что Украина никчемная. Ее можно долбать, бить, все, что хотите делать. А вот за Украиной уже нельзя. Это говорит о том, что это предательство. Поэтому я на стороне другой группы, которая считает, что надо ввести no-fly zone над всей Украиной. Все. Вот только так должно быть. То есть пусть попробует хоть один летательный аппарат залетит на Украину. Надо защищать Украину. Давненько надо защищать нашими силами противовоздушной обороны. Ну, есть хорошие новости. Тот же Трамп, кстати, дал команду отпускать Украине наши американские системы Patriots. Мгм. Причем это современные модели с использованием искусственного интеллекта, и это несравнимы с теми патриотами, которые были еще в 80-е годы спроектированы и которые имеются в европейских странах. Это новые совсем. И они уже будут поступать в Украину. Слава богу, деньги есть. Во-первых, Европейский Союз выделил 50 миллиардов для Украины. 10 миллиардов было в наличии у Зеленского. Вот на эти 10 миллиардов и пошли вот эти два типа ракет, о которых я говорил вам, Ирам и Sunrise. Это вот на эти деньги. И плюс к этому вот из этих 50 миллиардов общих, которые выделены Украине, будут поступать системы Patriots. Они вот-вот-вот должны поступать. То есть да, они идут, но нас это не устраивает. Почему? Мало. Их должно быть много. Достаточно,
чтобы перекрыть все основные, знаете, стратегически важные центры Украины. Я не говорю про города. Позор, стыд и срам Западу, что на Киев падают ракеты. Где такое слыхано? Ведь Киев можно было перекрыть так, что муха не залетит. Можно было, но не сделали. Жмоты, крохоборы завтра будут платить дважды. Вот такое все к этому идет. Ну, вот Потому тоже. что Европа по сей день говорит, а нам самим нужно. Вы что, идиоты? Ведь Украина же вас защищает. Вам Украина и есть это вы. Украина – это ваш задний двор. Так защитите свой двор, чтобы они к вам в спальню не пришли завтра, эти варвары. Вот об этом речь. Поэтому, слава богу, Трамп прозревает. Надеемся, что это будет необратимо, абсолютно. И будем иметь очень скоро хорошие новости. Тем более и Конгресс у нас уже вносит в бюджет на будущий год финансовый, помощь Украине. Вот, и причем приличная сумма. Не обращайте внимания, там 40 миллионов, 50, это для галочки. Речь идет о не менее чем 5 миллиардах долларов. Вот это очень важно. Причем это помощь безвозмездная. И на стороне вот этого предложения находятся самые близкие друзья Украины, вам хорошо знакомый Майк Тернер, самый Майк Тернер, который был одним из трех Майков, Майк Маккол, Майк Тернер и Майк Роджерс, которые еще в прошлом году, в начале даже прошлого года, предложили план победы Украины. И вот Майк Тернер сегодня, не сдаваясь, он даже вступился в полемику с этой отмороженной нашей, еще одной больной на голову есть, Мейджор Тейлор Грин, которая была категорически против помощи Украине и Израилю. Но ее заткнули, размазали в дебатах, и предложение оказания помощи Украине внесено в общий наш бюджет. Напоминаю, это кроме тех денег, на которые покупает Европа оружие для Украины. Вот такая обстановка. Но если к этому добавить, что Трамп усиленно готовится к встрече с Си Цзиньпинем в конце октября в Южной Корее на саммите азиатско-тихоокеанских стран Содружества, экономического Содружества, где Трамп впервые вот в этой каденции будет говорить лицом к лицу с Си Цзиньпинем, но я не считаю, что это будет решение всех проблем, но тем не менее это первый шаг на пути заканчивания войны в Украине в пользу Украины. Почему? Потому что главным кукловодом вот этих диктаторских режимов и Путина, и Кима, и Айатоллы иранского является именно Си Цзиньпинь. Именно Си Цзиньпинь. Поэтому Трампу давненько надо было бы начинать именно с него. Тогда многое было бы по-другому сегодня. Но тем не менее, лучше поздно, чем никогда. Трамп вроде бы вот сейчас вот начинает, и он готовится, уже об этом не скрывает никто, а на начало следующего года уже намечен официальный государственный визит Трампа в Пекин. Это уже коренным образом все изменит. Но я бы не хотел ждать до января. Я думаю, очень многое прояснится и в лучшую сторону, в нашу с вами сторону, уже в ближайший месяц-два. Это моя надежда. Хм. Ну, подождем. Надеюсь, мы до этого времени Да, с вами увидимся еще. да, да. А, Друзья, я вам напоминаю, вот вы видите сейчас QR-код у нас на экранах, говорим о защите Украины. Так вот, наши защитники, им нужны донаты, им нужен новый бус, а именно 429-й отдельный полк беспилотных систем «Ахиллес». Мало того, за свой донат вы еще можете трофей получить. Это беспилотник Куб, он не поврежден, это российский беспилотник, трофей. Донатьте 100-200 гривен, и вы автоматически будете принимать участие в розыгрыше. Наводите камеру своих смартфонов на QR-код, который видите на своих экранах. Ну, еще, конечно же, на Униан подписывайтесь и на канал «Аргумент». Ссылку найдете в описании. И Борис Яковлевич Пинкус сегодня был у нас в гостях, за что я ему премного благодарна за очень интересный разговор. И напоминаю, что в описании к этому видео вы еще найдете ссылку на канал Пинкус Ньюс, который запускается. Также не забудьте на него подписаться. Борис Спасибо. Яковлевич,
Спасибо вам огромное за то, что уделили нам время. Знаем, что вы очень заняты, но для нас А, это важно. Спасибо вам большое, дорогие. Спасибо вам за все. Особое спасибо украинскому солдату. И слава Украине! Героям слава. Дякуємо вам.